Здравствуйте, меня зовут Марина Внукова, и сегодня я вам расскажу о средстве, которое в свое время меня просто спасло. Это вот такой купаж растительных экстрактов, и здесь написано «ингаляция». Ну, казалось бы, кто не знает про ингаляции? При любом вирусном, простудном заболевании мы прежде всего чем-то дышали, да, каким-то целебным паром. О, поверьте, эта ингаляция вас удивит. Здесь не только экстракт растений, которые издревле использовались именно для ингаляции и для поражения вирусов и различных бактерий. Здесь экстракты пихты, экстракты эвкалипта, лаванды, что мне особенно нравится, и экстракт ягод можжевельника. И такой сбор не случайен. Эти растения усиливают друг друга, вызывая, по сути, явление синергии. И здесь важно не то, что они содержат многие ароматические масла, практически все, и конкретного действия, конкретно на дыхательные пути. Они еще согревают, улучшают кровообращение тем самым, образуют слизь, если, например, сухой кашель, и способствует отхождению слизи, что важно, если, например, кашель уже мокрый, да, влажный, вообще правильно говорить. И эти растения, они скооперировались, сдружились и помогают нам избавиться от того, что в наших дыхательных путях скопилось. Почему я говорю, что эта смесь мне когда-то спасла? Потому что на самом деле страшно ощущать, что ты не можешь вдохнуть. И вы, наверное, поняли, что я говорю о своем опыте переживания некой модной болезни. Так вот, эта ингаляция буквально подняла меня на ноги. Я очень рекомендую ее всем, у кого сложности с дыханием. Это могут быть курильщики со стажем, это могут быть люди с профессиональными заболеваниями легких, это могут быть люди с хроническими бронхитами, обструктивными в том числе, это люди с бронхиальной астмой. Поверьте мне, нет ни одной ингаляции, которая бы действовала именно так. И я очень рада, что она ликвидирует спазм бронхов и, кстати, сосудов именно в вашей дыхательной системе. И вы больше никогда не будете испытывать ощущение затрудненности дыхания. Я вам этого искренне желаю.